Всем привет! Стою и не могу отрывать очей. Расцвела вишня, она такая нежная, такая светлая. Стоится, что такие моменты природа говорит с нами без слив. Идем мы на новую почту, вернее на Укрпочту. Зараз заберем посылочку, замовили на Тимау. И я вам раскрою и сделаю распаковочку, что же я замовила на Тема. Идем с доночками, на улице дуже жарко. Доночки балуются. Доночки идут в двух тримаются за ручки, такие же дорослые, идущие себе смеются, дивлюсь на них, сердце наполняется любовью. Забрали посилочку Сукерпоші, йдемо додому, і тут почалось дівчатка не можуть вирішити, хто буде нести. Старша тягнет молодша, в інший. вирішили разом, так і легше і веселіше. Повернулися ми вже додому, забрали свою посилочку з тему. Посилка, кстати, прийшла дуже швидко. Буквально тиждень тому я ее замовила, і через тиждень вона вже прийшла. Я сама а, удивилася, здивована, що так швидко прийшла посилочка. Зараз я її розпакую і ми з вами подивимося, що же я там замовила. Донечки чекають. Замовляла Альбінки аквамозайки. У мене була аквамазайка, вона закінчилась. И я замовила новую. И она чекает по мазарку, И ей дуже цікаво подобиться, что же я еще замовила. Вот. у меня получается две посылочки, они положили в одну. И тут богато подарков. Вот такая посылочка тут получается цель у меня подаруночек это такая камера видеокамера ночного бачения я трошечки позднейшие вам распакую и покажу и ось вот такая флешечка на всю камеру я уже не помню что они мне подарили подаруночек поклали, но ця камера была в подаруночек. И на китайском сайте тема она коштувала от 300 до 600 гривен. А тут я ее дивилася на розетке, она коштует 1280. ось такая разница. Далее и вот такая основная посылочка. Тогда я ее раскрою. <решил> Треба было взять ножницы. И первое, что мне попалось, это альбинка. Это астма-мозаика Спасибо. <решил> Тримай. У, не, у неї є аквамозаїка, їй подарувала Крещена, але вона вже закінчилась. І я замовила ще. Далі. Ось, ось така коробочка. А це Ну, может быть, це наушники. не, микрофон. Я замовляла микрофон. Потім я ее раскрою. Подивлюся. Что тут еще? А це я замовила карта памяти на свой айфон. Потому что, скільки бы я не снимала, у меня уже все, память у меня закінчилась. Я все приложения уже удалила. В iCloud я покупала память, и все одно я не могу ничего заснять. Элементарно э, тот самый вайбер, э, я его удалила. Так что замовила ось такую карту памяти для своего айфона. Э, замовила еще ось такие брусья брусья на дачу, можно у нас дома, у нас дома э, в спальне э, е турник, человек занимается на турнике и замовила, ну скорее всего на дачу, брусья, вот такие два бруса, они идут за, сразу с веревочкой, э, здесь на наших сайтах, на промюа, на розетки, то они коштували от 500 и выше. На китайском сайте, ну, то, что я не помню, я потом напишу, сколько коштули брусья, я э, замовила, ну, по-моему, за 350 гривен. И в чем фишка, тоже такой подвох на китайском сайте, что они вроде бы пишут цену 150 гривен. Я изначально подавилася 150 гривен. Думаю, боже, яка разница. Тут у нас 500 гривен, на китайском сайте 150 гривен. Вот. И в чем прикол? <laughs> в том, что там указана цена за один брус. Получается, от 150 гривен за один брус. Но вам же для чего нужен один брус? Вам требуется два бруса. От, і треба дивитися, що е, яка ціна, за скільки. Тут я замовила сразу два бруса, ну, по-моєму, 300 з копієчками. Ось мій мікрофон. Тут, виходить, два мікрофона плюс багато різних. Сейчас я его раскрою. Что тогда это? Я уже забыла, что это такое. Не раскрывается, не хочет раскрываться. Вот такой микрофон. У меня есть микрофон, но мои доночки. как-то я дала своей доночке Альбинке, попользоваться микрофоном. Вот она тоже такая маленькая блогерша. А, так они верхушечку. Боже, она так гарно запечатана, божечки. Тут все треба открывать. Ой, зараз я пойду возьму ножнички, не буду мучиться. Ось, распечатаю. Зараз ми з вами подивимося. Що ж за мікрофони такі. Ось такий мікрофончик. Ціну я подивлюся. Зараз я открою мікрофон. ціну подивлюся і розкажу. Ось, получается. Тут два микрофончика. Ось такой переходничок для айфона. И две ось такие колпачка. На моем микрофоне доночки колпачок порвали, разорвали. Значит, микрофон, я подавилась цену, и он коштует, коштует 254,50. Но мне его подорвали в подаронок. Так как я замолвила три э, товара, и три товара мне подорвали в подароночек. А, подаронок мне подорвали всю камеру. Она коштувала 360 гривен. А здесь на промо и на розетке она 1200-1300 ця камера. Микрофон, значит, за 254 гривен. И еще мне дали подарочки. Сейчас я вам покажу. Вот такой штатив. Штатив называется Паук. Сейчас да, мы с вами откроем и поднимемся. Вот я раскрыла вот такой штатив. Он, вид, очень удобный. Это такой паучок. Цепляется на будзике, допустим, вот так вот можно его повесить, но ну, мне подрывали на Ось такой классный. Можно поставить. Тут все держатель Тримач для телефона. Так что буду классно. Я задоволена вообще. Потом посмотрю, как работает камера. И далее я купила себе ось такой солнцезащитный крем. Коштовал 77 семьдесят гривен. Ось такой крем. М -м -м. Зараз я его раскрою. <плухи> Ось вот такой крем. Защиты от солнца 50. на запах такие больше меньше, -меньше приемный. А, ой какие он классный дуже такие мягенький у меня есть солнцезащитный крем я ее я и мажу чтобы пигментные пятна, чтобы чтоб не вылазили. И мне на звезда всего балета. А, все. Вообще замовила себе ось такое зеркальце. Дуже вообще детинство впало. Но у меня его нема. У меня вообще нема зеркальца. Вот что надо выписи я беру детское зеркало, взрослая тетка и зеркало. Дитячее зеркало, ну вообще, Альбина, Сейчас оно ось такой коробочки. Тут есть вот такая инструкция. Но ну, инструкция получается на японском, на французском, немецком, итальянском, испанском языке. Есть зарядный пристрой и ось такое зеркальце. Ну, на решты у меня будет зеркальце. Ну, как В Сумочку воно поместится. Видите, какие які оно маленькое. А, Ну-ка, проверим, есть ли зарядка. я так понимаю, его треба зарядить. Зараз поставлю на зарядочку и поднимемся, Может быть, будет працювати. Ось, какие они. Дуже гарные. Здесь есть и увеличительное стекло, и... Ну, Мне сподобалась цена цього зеркальца. Где моя шпакалочка? я а, 135 гривен. Так что будет у меня и у взрослой тетки зеркальце. І саме головне. Чому я замовляла все это, все це. Це ось таке. Я дуже давно хотіла цей штатив. Цей умний штатив. Ось такий. Я його дуже-дуже давно хотіла і психанула, і замовила. Ось. Сейчас я ее раскрою. Жаль, що нема на українській мові. Я дуже погана була на українській мові, но я виправляюсь, я хочу розмовляти українською мовою, тільки українською. І не судіть мене строго. Ось, і давайте ближе подойдем цієї палочке, цьому штативу. Боже, вон вид ваш кир. Не как изучайная селфи палка. Фирма такое. Ось який. Агрегат вообще такий. Дуже гарный. А, она тоже сама управляется. треба установить якусь программу, и она. за движением лица будет управляться. Ну, я дальше буду разбираться и сделаю такое мини-видео. Дальше вот есть вот такая зарядочка. Видите, как она Дуже гарно для айфона Ну, якось так. Ось така моя була посилочка, ось така була розпаковочка Зараз я... А, ще хочу відкрити, хочу відкрити камеру. Всю камеру дуже хала. Щось така за камера за 300 з копеечками. Тоже руководство. Боже, она дуже маленькая и зарядный пристрой. Вот яка камера, дуже маленькая, она цепляется до одежды. Камера ночного бачення. Ну, отзиви цієї камери гарні. Ось тут карта пам'яті. Карту пам'яті я замовила, Ось вона карта пам'яті. Вставлю і подивимося, що ж вона буде знімати. Це мій подаруночок, Так що, якщо не сподобається, як знімати, ну, подивимося, що ж буде. Ось така моя розпаковочка. Зараз я буду розбиратися з цією камерою, з э, цією селфі-палкою. Дуже крутою. Ось, і щось смогу, я вам покажу. Всім дякую, що були з нами. І до скорих зустріч До побачення!